Я купила умный мячик для котов и зря потратила 500 рублей. Сам мячик сделан хорошо. Он из плотной пластмассы с силиконовыми вставками и приятный на ощупь. Он долго держит заряд и автоматически отключается примерно через 10 минут после включения. На этом плюсы мячика заканчиваются. Котам слышно, как он вибрирует, и это их напрягает. Периодически он прокручивается на месте. Не знаю, так ли это задумано, но это котам тоже не нравится, поэтому им было интересно первые 5 минут. Они за мячиком походили, и как только все про него поняли, сразу потеряли интерес. Я думаю, основной минус этого мячика именно его вибрация, которая не нравится котам. Поэтому к покупке не советую, купите котам вкусняшек.